Члены политической партии Свобода в центре Львова подрались с общественными деятелями. Представители организации Автономное сопротивление вместе с Львовянами хотели установить столб позора возле горсовета с фотографиями депутатов, которые выделили под застройку землю у самого собора святого Юры в центре Львова. Такая идея свободовцам мне понравилась. В ход пошли кулаки. Тему продолжат наши корреспонденты. 11 часов дня центр Львова. Общественники идут к ратуше, несут столб позора. На нем фотографии депутатов горсовета. На пути стали свободовцы и милиционеры. Несколько минут потасовки, но столб позора у горсовета все же установили с потерями. На нас напало десь 20 свободовских титушек, начали с депутатами э, міської рады, с МЧМ. Просто почали бить громадських активистов, почали рвать эти плакаты. Почему такая реакция свободовцы не комментируют. За что позорят депутатов, объясняют жители соседних домов. Говорят, свободовцы проголосовали за передачу в аренду участка земли у собора святого Юра. Там планируют построить высотку. Застройщик уже даже развалил одно небольшое здание. Люди возмущены. Это памятник архитектуры. А рядом госпиталь имени Андрея Шептицкого. Он может пострадать. В час не можно было писать, что это личница Андрея Шептицкого. Просто была визнана памятка архитектуры. Отже, Зракевича 4 это и адреса памятки. І та будівля, яка зруйнована, має теж адресу Заркевича 4. це є найстаріша будівля цілого кварталу. На защиту депутата встали в самому соборі. Говорять, розрушене здання пам'ятником архітектури не являється, а тому не проти застройки. Провівши історичну розвитку. Розвідку вона побачила, що ці приміщення ну це є були господарські приміщення, які до кінця, скажімо, не мали такої важливої, надважливої, важливого значення, так як має лічниця Шептицького. А тому, що все законно, заявляет и адвокат застройщика. Показывает разрешение на возведение многоэтажки. И оно согласовано не только на местном уровне. Найважливіше с простуванням всех закидов є то, что историко містобудівне обґрунтування погоджене всіма инстанциям. Общественники в подлинность документов не верят, поэтому решили остановить строительство любым путем. Уже установили палатку, где собирают подписи против застройки, затем намерены нести их в суд. Людмила Горбач, Кристина Гашенко, Юрий Голубинка. подробности телеканал Интер Львов.